Не вы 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 вышли, вот да. это кружка. Один сбоку, третий. Я стал третьей частью, там перестреляйте у нас. Они услышали и сразу развернулись и убежали. Это видно было по форме, это что это кара те кара же самые кара. в черной форме люди у Каска, которые были. Как они туда попали, потому что снизу здесь все закрыто было. При этом, я не когда знала. пошла вот эта вот масса, в ну, стояли ухина, Меня зовут Сергей Закарпатья, да. чтобы не думали, что я боюсь кого-то. Город Виноград, фамилия Волоса. мы не проплачены, у нас у всех у нас есть договора. договора, у нас у есть кредитные, договора, кредитные да. Но они не Ребята, реагировали. Доставайте. Мы в течение, мы в течение месяца, в течение целого года. Показывайте договора, показывайте. Вы не принимаете никаких да. мер. За Там все время, время Валерия Гонтарева ни разу к нам не вышла. и подскажет вы всю Украину. Да, все, это это да, все Это они беспредел занимаются против страны. Это взгляд до судьбы вымога. Тихо, Представители организации общественного контроля банков сообщили час назад о том, что представители органов внутренних дел требуют от них убрать неполадку.

На самом а деле я, говорят а о том, что людей били, стенкой, оттесняли. Меня били! Да, мы хотим этой помощи. Да, мы Смотрите, вот это чек этой Вот чек от Это не палатка. не Павильон. А, вот такой вот павильон стоял. Такое ощущение, что Януковича мы не свергали. Будь ласка, скажите на всю нашу всю тут не проплачена акция ни Путиным. У нас у всех договоры, у меня 20 тысяч долларов в гору. Мене ніхто, ніхто не йде, нам ніхто не йде, нам ніхто не йде на зустріч, ніхто не хоче реструктури. Ні цього вони забирають у нас імущество, виселяють наших дітей на вулицю і не пишуть ніякої діалоги. Конструктивно ми теж не хочемо вирішувати, збавилися на свободну мирну акцію, вони навіть не дозволяють цього добавити, тому що я довго Олександр Петрович, депутат Колончинської сільської ради Макарівського району Київської області, коли це вони в'їхали, я особисто говорив, що згідно конституції України ви вам заборонено проводити рукоприкладство, і кожна людина має права, які захищені Конституції України, але вони. Продовжували штовхати і не звертаючи зовсім, зовсім, зовсім потураючи Конституцію України і, і що є найвищим документом в країні. что гарантирует наши права и свободи, То есть, люди нехтували готовы України і Украины. И нашими конституционными правами, как граждане Украины, они нас знают. И це подтверждается и так. Милиция, которая, которая тут стояла, ничего не делала, смотрела, они нас знают с апреля месяца, с 12 апреля. Они нас по именам, по фамилиям всех знают. С Верховной Рады, когда мы там стояли, тут они все нас знают по именам, по фамилиям, милиция. И они стояли, ничего не делали. А теперь, посмотрите, где они все? Где? Герои. И посмотрите, посмотрите, мы на все, все презвые, да? это была, все одна, в принципе, национальная гвардия, вв но ну, милиция на лидер, стояла лес, просто и смотрела, как национальная гвардия, гвардия, национальная гвардия разменяет женщин. Кто в больницу, посмотрите на людей, которые... Это на командире, который Я вам расскажу все. Прізвище моє полковник міністі оставки волосся волонтерів. Я вам скажу так, ребят. Щоб не було потім, що прокуратури нету, як цих майданців розстріляли, що нету винних. Начальник граного управління приказ віддав. Я вам всім по фамілії прическав. Начальник охорони общественного об порядку міста Києва. Я чех, по іменно, і по ім'яно і в міністрації. Понимаете, у меня. Они избивали людей. Я говорю, говорят, что нас здесь было. Человек, мужчин было около 20, Ну все остальное женщины. Они нас избивали так, как могли. Я там лежал под ними тоже. Они не Все были. Собой убил, меры. Меры. Они между собой что-то решали по телефону. И тем не менее, автобусы стояли. Потом какая-то была пауза. После этого быстро вышли с автобусов. В касках, они построили здесь. Построились в колонну и а начали просто идти живым Нет. фронтом Избелись на людей. Снег. Неважно, упал человек, не упал. Избивали, а потом избивали. сюда подъехал трактор и все вещи с паспортами, совсем они начали забрасывать на этот Поразили трактор. Увезли. При этом мы подали заявку к МНД. Мы в течение целого года просим. Ну вот что нам теперь делать? Вот что? А, и еще. После Нет. того, как эта милиция она быстро сделала свое дело грязное, погрузилась в автобус и уехала, сразу же появились люди, такие, знаете, алкоголики, с криминальной такой вот, подпитые. И, и начали ходить здесь и цепляться, оскорблять. Нашего одного активиста, и один из этих провокаторов, удар, ударил прямо кулаком в нос. И человека тоже увезла скорая. У нас есть тоже видео. Мы понимаем, что милиция хочет сделать следующим образом пустить сюда провокаторов, чтобы здесь закрутилась драка и потом списать на все, что это просто киевляне что-то выясняют также я подходил к работнику милиции и говорю, вы посмотрите эти люди, они не с нами, это просто провокаторы, Он, говорит, я не знаю они все с вами, это вы одна компания разбирайтесь сами, это все очевидно и каждый человек, который находится здесь <coughs> может дать дог... у нас договора у нас всех с собой да, пара пара каждый человек может Утвердить, что были вот эти люди, и у нас есть видео, почему это происходит сегодня в демократической стране. Вы понимаете он же меня? Что сказал начальник? Сейчас приедут граждане и а, он сказал: сейчас приедут не безразличные киевляне. киевляне. Это вот эти наемники, которых сейчас натравят на нас и будут нас избивать. И не исключено, что за активистами. Не исключено, что сейчас будет охота за активистами и будут пропадать на Майдане активисты. Что вообще происходит? Вот что происходит геноцид Украины украинского народа. Значит, Янукович не поехал, поехал да? не уехал, да? Вот ради чего был Майдан, ради чего? Что сегодня э, люди даже не могут мирно стоять. Посмотрите, все трезвые, посмотрите, все глаза, все трезвые люди. Здесь приехали люди с Харькова. Вот Роман. даже на Фарива, с Бандейского, Закарпатья, с Запорожья. Вот здесь мы Тернополь здесь, Мельницкий здесь, здесь. Черкасы здесь.

А вот ребята, снимите, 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 пожалуйста, посмотрите. видео, подождите туда. можете заснять?

Страница, 12 марта. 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 Страница, 12 марта.